Почему маленький ребенок кашляет при насморке? Слизь, стекая по задней стенке глотки, раздражает ее и вызывает рефлекторный кашель. Как помочь ребенку в этой ситуации? По мере накопления слизи промываем нос и удаляем сопля отсосом. Проветриваем помещение, в котором ребенок находится, и увлажняем воздух. И когда ребенок спит, чтобы слизь в носоглотке не скапливалась, лежать он должен под углом примерно 30 градусов. Сейчас я вам покажу это положение. Подкладываем валик или подушку под матрас, а не только под голову, для того, чтобы не только голова, но и грудь были под углом.